Привет. Есть такие ситуации, где со слов на бумаге все было сделано правильно. Человек выполняет инструкцию до последней буквы, но исход все равно оказывается почти на грани. И вот именно такая история произошла на днях, 4 июля 2026 года, и сейчас будет разбор по факту. Начнем с того, где вообще это случилось. Clear Water Bay находится на восточном побережье Гонконга, и вода здесь заметно чище, чем с западной стороны, где прозрачность портят осадки из дельты Жемчужной реки. И именно поэтому местные дайверы выбирают именно эту часть акватории. Это очень популярная бухта, а один из пляжей внутри нее называется Little Palm Beach. Ты заходишь в воду прямо с берега, и это очень удобный формат. Сюда часто приезжают большими компаниями, именно потому, что не нужно подстраиваться под расписание дайв-центра. Это притягивает буквально в смысле как магнитом, потому что ты надеваешь снаряжение, собрался и вперед. Но у этого же пляжа есть другая инфраструктура. Буквально рядом стоит база парусного клуба со своим спуском для лодок. И именно там тренируется юношеская парусная школа. То есть дайверы и курсанты делят одну и ту же полоску воды. В тот день группа дайверов, как минимум из 9-10 человек, занималась погружением с берега этого пляжа. Обычная суббота, стандартный дайв-план, без всякого экстрима. И здесь мы сделаем маленькую остановку для того, чтобы разобраться, чем береговой дайвинг отличается принципиально от привычного погружения с лодки, потому что это напрямую связано с тем, что случилось дальше. Итак, когда ты ныряешь с лодки, у тебя обычно есть человек, который стоит на борту и следит за акваторией сверху, видит все буи, все флаги, выполняет всю координацию вокруг. При заходе в воду с берега такого наблюдателя, как правило, нет. Ты сам для себя штурман и наблюдатель, и ответственный за коммуникацию с другими лодками в бухте. Тысячи людей по всему миру так ныряют каждый день, без всяких проблем, но минус этого формата заключается в том, что он убирает один из важных уровней защиты, который присутствует при организованном выходе на дайвинг с лодки. Сам дайв на тот момент шел своим чередом, группа спустилась под воду в спокойных условиях, отработала обычную программу. Ничего внепланового или рискованного, самое стандартное погружение для этого места. И именно поэтому дальнейшие события будут особенно показательны. Сама проблема возникла не во время погружения, а уже на выходе. В переходной момент, который многие дайверы привыкли считать самым безопасным этапом. В какой-то момент погода начинает портиться, море становится неспокойным, а волнение усиливается. Группа предпринимает логичное решение возвращаться к берегу пораньше, пока условия не ухудшились до критической отметки. Один из участников, 27-летний парень, был уже почти у цели, всего 15 метров до берега и глубина около 2 метров. По сути, это уже мелководье, тот участок, где обычно чувствуешь себя в относительной безопасности. И вот в этот момент он делает все так, как учат на курсах. Перед всплытием он выпускает сигнальный буй, тот самый SMB, оранжевую колбасу, которая должна всплыть на поверхность и предупредить любое судно поблизости, что здесь под водой есть человек. Но по стечению обстоятельств в этот же момент к этому сектору подходит лодка. За штурвалом находится женщина, инструктор по парусному спорту 44 лет. Она вела рядом занятия для группы юных курсантов и как раз тоже направлялась их забрать, пока волнение не стало слишком сильным. То есть два независимых, вполне логичных решения, когда дайверы решают всплывать пораньше из-за погоды, и инструктор решает забрать курсантов тоже пораньше из-за той же самой погоды. И они пересекаются. Самое неудачное наложение сразу нескольких обстоятельств, каждый из которых по отдельности выглядит абсолютно правильным. Лодка задевает мужчину винтом, удар приходится в область лица и головы,
Травмы, конечно, оказались серьезными, но нам все равно это важно проговорить, потому что пострадавший остался в сознании, и, получив первую помощь на месте, он был отправлен в один из крупнейших госпиталей Гонконга. И теперь смотрите, да, вопрос, который нас волнует, который крутится в голове. Парень выпустил буй для того, чтобы такая ситуация вообще не произошла. И по факту это даже вообще самая интересная часть в этой истории. Сигнальный буй, он действительно снижает риск столкновения, но не устраняет его полностью. И вот почему. Потому что дайвер обычно надувает буй на глубине нескольких метров, еще до того, как начинает подниматься сам. И к бую привязана катушка с тросом, и события могут развиваться несколькими путями в этом случае. Первый из которых дайвер отпускает буй, и тот всплывает в троса самостоятельно, а сам человек поднимается следом по определенной процедуре, с определенной скоростью. Но поскольку глубина в этой истории была всего 2 метра, то получается, что буй долетает до поверхности фактически за секунды, и дайвер оказывается на поверхности тоже фактически сразу. И второй вариант, более частый на практике, который происходит, дайвер прямо держит катушку в руках и поднимается вместе с буем, постепенно подтравливая трос. В этом случае буй и дайвер выходят на поверхность тоже практически одновременно. И для нас также возникает вопрос, какое необходимо время человеку за штурвалом лодки, чтобы заметить сигнал, понять его, принять и успеть изменить курс. Добавим сюда еще сам процесс управления лодкой в условиях нарастающего волнения, потому что это требует повышенного внимания к самому судну, к волнам, курсу. Концентрация в такие моменты распределяется между несколькими задачами одновременно, и маленький оранжевый буй на фоне неспокойной покрытой рябью воды – это далеко не самый заметный объект, который вообще можно засечь с первого раза. Получается такая предварительно возможная цепочка. Погода портится, это заставляет сразу две группы значительно ускорить свои маневры. И они находятся в одной и той же акватории. Ухудшение видимости на воде снижает шанс вовремя увидеть предупреждающий сигнал, а дайвер поднимается очень быстро за буем. И все это сходится в одной точке, где каждое правильное действие выполнено по отдельности, но вместе приводит фактически к катастрофическому результату. Кстати, в этой истории есть одна очень интересная деталь, которая как раз показывает, насколько хаотично все это выглядело со стороны в первые часы. В тот же день в этой бухте пострадала еще одна женщина. У нее тоже было повреждение лица. И поначалу местные средства массовой информации связали эти оба случая, считая, что этот же самый винт задел и ее. Но при более внимательной проверке фактов оказалось, что это два абсолютно разных происшествия, которые не связаны с друг другом, и она пострадала от удара доской для виндсерфинга во время купания. И эти два человека даже не были знакомы. Хороший пример того, почему в подобных историях всегда стоит ждать именно официальной проверки, а не первой волны сообщений. Инструктора, управляющего лодкой, задержали по подозрению в создании угрозы безопасности на воде. Вообще в Гонконге это не означает, что человека автоматически признали виновным, а просто указывает на определенный процессуальный шаг, который позволяет следствию зафиксировать показания, изъять данные с навигационных приборов лодки и опросить свидетелей, пока картина еще свежая в памяти у всех участников. Ну, если отойти от конкретного случая и посмотреть на статистику в целом, окажется, что подобные истории с винтами далеко не редкость. Единой какой-то мировой статистики по таким случаям не ведет никто, но по данным береговой охраны Соединенных Штатов Америки, например, за период с 2005 по 2013 год, удары винтом стали причиной более 600 травм и почти 40 критических исходов среди людей, занимающихся плаванием, а также дайвингом и другими активностями на воде. И опять же, это только по данным Соединенных Штатов, где такой учет вообще ведется системно. Но в мире есть
немало задокументированных эпизодов, когда дайвера задевала винтом ровно в тот момент, когда лодка меняла позицию, чтобы забрать других людей из воды, или когда оператор судна отвлекался на волну, или на другого пассажира, на элементарную попытку удержать курс. В общем, все было связано с неспокойной ситуацией на воде. И практически в основе лежит всегда одна и та же закономерность. Ограниченная поле видимости с борта лодки плюс сжатое время на принятие правильного решения. Конечно, это не является оправданием для человека за штурвалом, а даже можно сказать, что это является диагнозом для всей системы взаимодействия людей в воде на местах, где дайверы и лодки вынуждены делить одну и ту же акваторию между собой. У профильных организаций типа DNA, которая, кстати говоря, занималась подъемом тел дайверов на Мальдивах, есть целые курсы, которые посвящены именно этой теме, взаимодействию дайверов и судов в одной акватории. И там прямым текстом так и написано, что судам необходимо держаться на большом расстоянии от флагов и буев, а дайверам запрещено находиться рядом с работающим винтом и всплывать желательно как можно ближе к своему сигнальному средству. Но даже полное соблюдение всех этих правил и инструкций, как мы только что увидели, не дает стопроцентной гарантии никому. Инструкция так и говорит: выпусти буй вперед перед всплытием. И получается, что дайвера учат сигналить о своем присутствии практически в момент, когда критическая ситуация наступила. Так зачем тогда вообще нужна инструкция, которая физически не может сработать заранее в половине случаев? Может быть, проблема не в буе, а в том, что все меры завязаны именно на последний момент, ведь на самом деле разводить дайверов и лодки можно по разным зонам еще на берегу. Но, скорее всего, это уже будет за деньги, не бесплатно. Поэтому напишите ваше мнение в комментариях. На этом все. Всего вам самого хорошего. До следующего выпуска и пока.